Николай Павлович Калмыков – советский военнослужащий, наводчик орудия, старшина, полный кавалер Ордена Славы. Родился 19 декабря 1920 года в деревне Скородумово, ныне городского округа города Шахунья, в семье крестьянина. В 1938 году Николай окончил 4 класса сельской школы и работал в местном колхозе. В 1940 году Калмыков был призван в Красную армию, где служил в артиллерии, подносчиком снарядов в расчете 45 миллиметровых орудий на Дальнем Востоке. В ноябре 1941 года прибыл на фронт. Боевое крещение Николай Павлович получил в оборонительных боях за Москву в составе Западного фронта. Освобождал Серпухов, Смоленск, Калугу, Брянск. В составе войска Второго Белорусского фронта воевал под Вязьмой, Витебском, Оршей. За участие в одной из самых сложных боевых операций – форсирование Днепра – был награжден орденом Красной Звезды, а также принят в партию. Примеров солдатской стойкости и бесстрашия в военной судьбе Николая было немало. В ходе белорусской операции в июне 1944 года у деревни Подречье Калмыков уничтожил из своего орудия около 30 гитлеровцев, подбил машину с боеприпасами. 30 июня при ликвидации окружной группировки близ деревни Свислочь Могилевской области прикрывал переправу через реку. Прямой наводкой уничтожил множество вражеских солдат и уже раненый отражал атаки до последнего снаряда. Приказом по 413-й стрелковой дивизии от 9 июля 1944 года Калмыков Николай Павлович награжден орденом Славы 3-й степени. За личное мужество в боях под Варшавой приказом по войскам Первого Белорусского фронта от 16 июня 1945 года Калмыков награжден орденом Славы 2-й степени. Из наградного листа. В бою при прорыве сильно укрепленной линии обороны противника на западном берегу реки Одер 16 апреля 1945 года гвардии старший сержант Калмыков, несмотря на бомбежку противника, вел меткий огонь по вражеским огневым точкам, мешающим продвижению нашей пехоты. В этом бою орудие Калмыкова уничтожило несколько пулеметных точек, разрушило 2 дзота, истребило 9 гитлеровцев, чем было обеспечено успешное продвижение нашей пехоты. В Берлинской операции одной из главных задач стало форсирование водной преграды. Бетонные берега реки Одер, даже по признанию маршала Жукова, было трудно преодолеть, да еще под встречным ожесточенным огнем. Но наш земляк отличился. На подступах к Рейхстагу закончил войну старший сержант Калмыков. Указом Президиума Верховного Совета от 25 марта 1963 года было произведено перенаграждение Ордена Славы 3-й степени на Орден Славы 1-й степени. Калмыков стал полным кавалером Ордена Славы. Мужественно и храбро Николай Павлович выполнял свой долг перед Родиной. Он был награжден медалями за взятие Берлина, за освобождение Варшавы, за победу над Германией. В мае 1945 года Калмыков демобилизовался и вернулся в родную деревню. В 1955 году переехал с семьей в Балхаш, Казахстан. Работал литейщиком на Балхашском горно-металлургическом комбинате, стал передовиком производства, имел много почетных грамот. В 1975 году по льготам ушел на пенсию. Николай Павлович был частым гостем в школах, рассказывал о войне, о своих друзьях и товарищах, оставшихся на поле сражения. Калмыков был скромен, никогда не кичился своими наградами, был настоящим тружеником и хорошим семьянином. Верность и достоинство всегда отличали его характер. Роста он был небольшого, но поступки и дела были высокими, а помыслы чистыми и честными, привязанности постоянными. В последние годы Николай Павлович болел и не мог далеко ходить, но старался подольше посидеть на лавочке у дома. Много читал, прочитал почти все книги о войне. Скончался 13 января 2004 года. Похоронен в городе Балхаш. Николай Павлович Калмыков является почетным гражданином города Балхаш. На доме, где проживал кавалер, установлена мемориальная доска. С 24 февраля 2010 года переулок Спортивный в городе Балхаш носит имя Калмыкова. В городе Шахуне на Аллее Славы установлена памятная плита. Погибшим быть бессмертно на посту, им жить в названиях улиц и былинах. Их подвигов святую красоту отобразят художники в картинах. Живым героев чтить, не забывать, их имена хранить в бессмертных списках, об их отваге всем напоминать.
и класть цветы к подножьям обелисков.